друзья, всем привет! И снова всем привет, наши дорогие друзья, подписчики, зрители. Сильно долго от нас не было вестей. Это мы объясним, почему попозже в видео. А сейчас мы с вами едем первый раз в этом сезоне, середина декабря, на зимнюю рыбалочку. Открывать сезон на озере. Едем на свой любимый Чан. У нас в Омской области озера очень хорошо рыбку раздают. Это в Крутинском районе. Друзья нас зовут. Но мы туда не хотим. Мы хотим на чановские просторы. Ничто не сравнится не только со вкусом чиновского карася или чановского карася. Но дело в том, мы не знаем почему. Но вот этот вот чиновский воздух. Едем как себе на дачу, как всегда. Мы любим этот водоем. И даже если мы поймаем 10 карасей там, но это будут чановские караси, мы будем очень довольны. Так что припозднились мы сегодня немножко. Время уже 3 часа дня. И, кстати, почему мы снимаем приветствие здесь? Сейчас объясним. Вот вы видите, здесь тишина и штиль. Вон машинки, тоже рыбаки едут. Почему едем туда? И снимаем, вернее, сейчас. На озере ветрища. Там просто реальная жесть. Ветер жесть, как говорят. Был 15-13 метров, сейчас, говорят, вроде стих немножко. Ну, так 10-11. Ну, там что, привыкать? Да, едем в привычную погоду. Палатку мы в ветер поставим, а там уже продолжим съемки, как говорится. Так что оставайтесь с нами и посмотрим, поймаем ли мы себе на жареху чиновских карасей. А вы знаете, я забыла, а чебак, я и чебаку буду рада тоже. Это первая наша в этом году зимняя, в этом сезоне, зимняя рыбалка с ночевкой и с Лешей. Ребятки, вот он первый чиновский, не первый, вернее, всем доброе утро. Это первый утренний карасик, мы не снимали. Сейчас вам все будем рассказывать, сейчас показывать, Леш, держи. Сейчас покажем, сколько за ночь поймали. И какая у нас была еще ночь. Это было вообще нечто с чем-то. Это жесть. Почему мы не снимали? Вот, давайте. Вот они, наши карасики. Смотрите. Вот они. Первые чиновские карасики этого сезона. Вот такие у меня были. У нас вот такие. Уровень зарядки 89, Леш, она подзамерзла просто. Ну-ка, показывай нам рыбку. Рыбка сопротивляется маленько. Не хочет свежим воздухом дышать. О. Сейчас позавтракаем и начнем вам что-нибудь рассказывать. Потому что рассказать есть что. Снимать не снимали. Так как, ну, сейчас, в принципе, немножко вкратце. Вот они, наши чиновские просторы. В общем, приехали мы с Алексеем и встали сначала вот на тот конец острова, на торец острова Редкий. Мы находимся, название Редкий. Встали туда. Здесь вообще не было никогошеньки, ни одного человека, ни одной палатки здесь не было. Мы там встали. Значит, затем был ветер. Поставили нам, помогли палатки, встретили там рыбака Егора 54, рыбак 54, Егорку встретили, они все стояли там. И вот они сейчас здесь, они к нам переехали. Уже по раннему утру. Встали там, буквально происходит, ну, как бы там тихенько было, спокойно, нормально. Приезжает компания, и начинается такой свистопляс. Просто свистопляс. Что мы делаем? Мы ночью. Мы поняли, что там ловить, сейчас камера запотела, протру. Мы поняли, что там ловить нам будет нечего. И мы ночью, Леша говорит, что, переедем? Я говорю, а еще автономку включили. Вот прямо вот в 2 метрах от палатки эта автономка. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Стоит, гудит. И как мы с тобой решились на переезд? Яна в любом случае здесь не клюет. Да, Переезжать мы будем в любом случае, потому что здесь такой шалман начался. Я говорю, либо сейчас, либо с утра по светлу. Ну, решили переехать при свете фар. Яна сказала, что? Яна сказала, я пешком. Возьму пакетик, узелок, ставь в палатку, я хоть пешком пойду. Ну, жесть началась, короче. А Егор остались там, потому что они, ну, ехали долго.
и как бы им дальше ехать. И они были до этого ночь на Шипягине, пытались найти карася. На Шипягине, на Заячьем они карася не нашли. Вот. И мы по ночи с Лешей уехали просто туда, где нету вот где вообще рядом людей нету. Ну, мы поехали, как мы вам сказали в начале, не за рыбой. Мы ехали за отдыхом, чтобы отдохнуть, чтобы не было людей, вот этих криков пьяных, ну там, пьяных людей. И музыки. Музыки. Которые нам Переехали, где хватает. людей не было. Вообще. Прикормились. Ну, уже уставшие были. Ну, уставшие. А в какой ветер? Мы вдвоем на ветру. Там-то Вдвоем Егор на ветру. помог. А? Вдвоем на Вдвоем на ветру. И ничего. В общем, поставили палаточку на ветру вдвоем. Еле-еле перенесли вещи. И, ребята, и пошло потихоньку. Вот оно пошло. А очень ловили. Сначала Яна половила, пока Леша спал. Потом Яна спать лила. Леша маленько половил. И вот такие пока мы уставшие, ну как, ну мы довольны, то есть здесь тишина. С утра Егор приехал, ну то есть мы созвонились, говорим, что по крайней мере это. И вот они, алтайцы, вот двое приехали сюда, наши товарищи. И вот так вот мы и стоим. По темноте, как мы искали рыбу? Мы просто, мы не видели, что тут грязно, тут не грязно. Ну, вот видите, где встали. Еще у нас на камере села, потеряли с этими переездами вещи в охапку, ветер. Ну, сами поймите, блин, тут как бы какие тут съемки. И Яна засунула батарейку от камеры, от подводной. вот сюда. Ага. И что получилось? А Леша сложил все на В скорях. охапке вот так закидал вот, в в машину. охапке вот так складывали. Мы первый раз такое было, чтобы мы ночью куда-то вообще дергались, переезжали. Ну и что вы думаете? Батарейки нету, мы вообще ночь. Мы вообще первый раз такое в жизни, у нас какой-то ночной переезд, но мы подумали, что автономка по духам, она гудит шумнее, чем машина. У нас, кстати, была дизелька. Ну, в общем, батарейку мы не нашли. Как нашли это место? Съездили. Хотя бы, я говорю, Леш, чтобы не было камыша. А ветрище! Ну какие тут съемки были? Да, поехали до Егора съездили. обратно. Взяли у него камеру, поставили, ну, посмотрели, где камыш, где что, поставили палаточку. И первая лунка, где Леша говорит, мы нашли здесь просто, поискали, чтобы более чистое такое место было, потому что тут, ну, свинарник на льду как бы присутствует, понятно. И более-менее мы, короче, встали, решили не в камыш, а вообще на частине. Ну, ближе к частине встали, где камыш закончился, там подальше был пятак чистенький. И я говорю, давай здесь уже спать, отдыхать. И в тишине. А утром будем уже рыбку искать. И так повезло, что еще и встали на рыбе. Вот самое милое дело. Автономка. Это кому-то нравится, но только не нам. У нас была один раз, мы съездили, шумно, мы спать не можем. Вот дровяная печечка. Вот брикетики такие. В принципе, затапливается, топит хорошо брикеты. Ну, мы довольны своим оборудованием. Чайничек. В общем, потихонечку обустраиваем быт уже сейчас. Наводим порядок. И будем опять потихонечку на игру. Клюет на игру. И надо, чтобы тишина была. И еще кто-то приехал. Ну, а днем как бы утром солнышко зашло, и почему-то клев, солнышко встало, и вот пока не ловится. Вот поймали с десяточек с утра, и все. С раннего утра. Будем завтракать, и мы. Ну вот, еще люди переезжают, то есть... Наверное, у нас у одних тут пока рыба есть. Там так ничего не клюет. Где вот свадьбы, песни, пляски. Здесь есть рыбка, и слава богу. Посмотрите, какая красота. Вообще. По погоде
погоде. Ветер стих, минус 4 градуса. Обещают к вечеру сильный ветер и потепление до +1. А ветер, ребятки, южный, самое главное, не сказала. Как карасик любит. Ну вот это вот я понимаю отдых, как мы привыкли. Тишина, спокойствие и самое главное, есть рыбка. Ну а поклевочки, думаю, вечерком поснимаем вам. О, вот это играет. Вот так вот он. Не очень охотно, но немножко поклевывает. Вот видите, еле заметные поклевки. Очень слабенькие. Вот сейчас он опять подошел, клюнул. Тяжело снимать. Когда нету активного клёва, снимать очень тяжело, ребят. Может, или вдвоем, когда просто легче. Алёша пошел там к Егору в гости. О, опять смотрите. Опа, опа. И мимо. И вот они, поклевочки идут. Опять, видите? О, и мимо. Вот он. Вот он, вот он, вот он. Вот он, ребят, на камеру получилось мне вам снять поклевочку. Вот такой карасик. Вот видите поклевки? Вот я вам показала, какие они. Слабенькие, вяленькие. Но они, ребят, есть. Вот так вот. Так, по мормышкам. В фаворе сегодня. Нынче у него серебряный цвет. Вот такая мормышка. Опарик в игноре у нас. Выпендривается он что-то с этими опариками. Вот. А серебро прямо в фаворе нынче. И вот такой бананчик еще работает. А может, лунки такие, что именно с них клюет. Кстати, вот смотрите, клюет только с 3 лунок. Вот это, вот это, вот это. Все, с 3 лунок. А у нас их 7. Почему мы бурим много лунок? Объясняю. Ну, какие-то свои тропы, видимо, у карася. Как он там? Расскажи, как ты ходишь, гуляешь? Где? Непонятно. Как ты выбираешь место? Может, от мормышек зависит. Но когда стояли золотистые, не клевало у меня вчера. Может, он... Ну, непонятно, в общем. Как-то так. Самое главное, что... Подкармливаю чуть-чуть мотылем, чуть-чуть мормышем. Вот такая мормышка тоже нравится. Видите, серебро и такой фосфорный глазок. По наживке опарика вообще ни одного карася. Один карась был, когда я подбирала наживку, ключик искала. Было пара мотылей и 1 красный опарик. Пучки мотылей тоже. О, видите, смотрите. О, поклевочка была. Пучки мотылей он тоже не хочет есть. О, есть. И пучок мотыля ему не нравится. А вот как я насаживаю, вот так вот тоненько. Ну, это хороший карась. О. Вот. Видите, тоже вот такая мормышечка. Я вам что знаю, расскажу. То есть 5 раз я перевязывала мормышки, чтобы добиться нам какого-то результата. Ну, вообще замечательный карасик. Также вы меня спрашиваете, во многих видео часто писали, почему не пучковяза. Объясняю. Вот бывает, он клюет на пучки. Сейчас, видите, еще полная луна. Смена погоды у нас была с холодно на тепло. То есть сейчас минус 4 показывает. Посмотрели градусник. И я вам скажу так. Вот на пучки он вообще не клюет. К опарышу не подходит. Вот такая наживка ему нужна. Почему не пучковязом я вяжу? Ну вот спрашивали в тех видео с другого года, отвечаю. Также вот у меня есть такая снасть, где вот эта мормышка, и я пробовала привязать вот верхний крючок. Иногда он работает. Ни одного карася на верхний крючок я не поймала. Рыба практически у самого дна.
Ну, вот такие особенности нашей рыбалки получаются с вами сегодня. Ну, это чины, как я рада здесь, как я... То ли воздух тут другой, то ли что, не знаю. Лёша, что там у Егора? У них пошла рыбка. Тоже поклевывает, да? Один крупненький и два таких средненьких. Пошло, Ну, вот видишь, разработалось у них. нашли мы место с тобой. Я тоже сейчас несколько штучек поймала. Типа потихонечку, но она идет. И вы, если учесть, что еще, как говорят, полнолуние, да? Не, а вот вечером-то выходил, вообще луна такая. Думаю, о чем мы там ловить-то будем? Ничего. Скажи, что такая примета у наших обещей. Жизнь наладилась. Жизнь наладилась, как мы от автономки уехали И не от видела, песен. пацаны какие довольные сидят. Они 4 раза Ну-ка. переезжали, а тут рыбку увидели. Сейчас Они пойду. ведро даже достали. Давайте пойдемте к Егору сходим. Пойдемте к Егору. Вы его все знаете, кто смотрит. Рыбак 54. Все собрала. Егор, я к тебе с камерой в гости. Где у вас вход? Ну вот расскажи нашим подписчикам чуть-чуть. Что рассказать вашим подписчикам? Какой это у тебя переезд? 4-й, 3-й, да? Третий. 3-й переезд. Раз, два, три. Да, третий. Да, и скажи особенность, какая тишина должна быть. Он... Не знаю, по какая особенность, просто уже сил нет никаких. Уже разговаривать не могу. Ну это первые Горлатый, караси. я горлатый. Вон поймали уже. И Я вот горлатый. смотрите, первые караси, которых они увидели. Ну, потом ловили всяких херню судаков, чебаков. Я горлатый, и то сижу, удавил себе горло полностью, чтобы не Чтобы ничего горланить. иметь, ну. Ну вот, Поклевывать потихоньку начали уже. началось. В Ну это вот. время что у нас? Ну, 12 часов без 15. 12. С 12 9 часов. 12 часов. 12. С 9. Ой. С 9 утра. Ну все. Вот я вам Егора показала. Поздоровайся хоть с людьми-то, с рыбаками. Так что третий переезд, ну все-таки. Все-таки Правильно, что мы оттуда уехали? Ну, Вот скажи, правильно. Егор, вот Еще- объясните вот еще- про эти автономки Да, тоже там людям. реально Вот всё. реально объясните. Шум, Хорошо. шум сильно Слава большой. вышел из палатки, он офигел, говорит. Ну, как... Шум сильно большой, прям вот сильно мощный шум. Мешает всё. Мешает, это рыбе, это надо на глубине, чтобы было. Да, я уже А здесь объясняла. Метр глубина, автономка не канает. Вот, Так я тебе вам скажу, ребята. так что все. Ребят, как бы ни было, рыбачим потихоньку. Но мы ночью все... Это же я к вам... Сейчас я. Вот. Даже они любят песни, пляски. И они в тишине. Они горланят. Да, люди потихонечку сидят, отдыхают по чуть-чуть. И как бы они песни и пляски не любили, но они понимают, что здесь нужна тишина с такой толщиной льда. О, все. Вот он. Нямбы какие. Вот он вам, пожалуйста, ребятки. Тихо, не шумно, и рыба клюет. Вот, тихо, не шумно, и клюет рыба. А кому свадьба нужна? Он. Ехать в массовость. Ну скажите вы честно, я сама горжусь, я не поверила от себя такого. Я сейчас расплачусь. Что я переехала ночью. Ты ночью переехала. Я утром, как я бубнел, не хотел У нас ехать. тоже мысли были вчера ночью переехать. Мы ночью хотели свалить оттуда. Мысль была, Мы потом- потом смотрим, там утихали, они бухать Ну, перестали там, и все было у них там нормально. Как бы, ну шума такого не было. А потом утром опять попер шум. Видно, жарко было, сперва отключили, потом опять включили эту Автономку, да? автономку. Да, ну там прям. Ну мы молодцы вчера с Лехой ночью. Свалили. Правильно сюда. сделали. Правильно. И мы не И Манька- прогадали. и Манька Мы хотела, вот неопытные, Маня Маня. хотели уехать. Да, это что же? Хотели уехать, ребята, а они 4-й раз переезжают. Так, ну ладно, пошла я ловить рыбку. Давайте, не хвоста. Че, карасей жарить будем? Ой, да, только. Ну все, договорились. Если будешь жарить, звони. Ага, нет, ты пожаришь, ты ж хотел. Пойдет так. Все, давайте. Поклевочку не сняла, ну. Пришла от Егора сразу же. Опачки, хорошие кабаняры. Опа! Видали, ребята? Нашли мы рыбу. Рассказывала вам про верхний крючок. Показывала снасть. Смотрите, на верхний крючок первый карась попался. Да какой хороший. Вообще кабанчики. Только от Егора зашла. Опа, кайф.
Вот они, красавцы чановские. Смотри, покажи, Лёш, какой карась красивый. Вот он какой. И как он зацепил. Опять вот здесь клюет, ребят, на верхний крючок. Походу, а до этого не клевала на верхние крючки. И вот он опять на верхний крючок. Хороший карасик, хороший. Ребят, смотрите, пытаюсь вам показать, заснять прям хорошие кабанчики. Ну, вот тут. И главное, рыба в ведре, оживилась рыба. Это дергается. И здесь, вон, на лунках какой клюв пошел хороший. Ой! О! Видали? Вот он, круглый. Чановский карась. Вот он это. Ну, Леша у нас сидеть не может, не сидится ему на месте тоже. Я, на удивление, сегодня наоборот по лункам не гуляю, карасик поклевывает. А Леша у нас... Карась дело хорошее. Что ты решил? Что там не слышно? Карась, что у тебя? Карась хорошо, надо другую рыбку. Ну, какую, чебачка хочешь? Чебачка, кушка, что Не будет? слышно тебя. Ну, чебака, окуня. Ага. Может, что еще интересное поймается. Яськи же попадали вчера. А, я ж подвесь поймала сейчас, забыла показать. С палатки притом. Ха-ха-ха. Смотрите, ребят, вот ради чего мы сюда ездим. Вот ради вот этих просторов. И разнорыбицы. Пошел наш рыбак. Пошел, пошел, пошел. Ну, а в палатке у нас что? А в палатке у нас, ребятки, наполняется вот наша ведерочка. И вот такие у нас замечательные карасики. Ну, ребят, беда одна. Вон они камеру мне заморали. Беда одна. То ли они камеру шугаются, то ли что. Короче, они какие-то шуганые. Вот включаешь камеру, поклевочки, вот я вам показывала, старалась. Ну, может, поактивнее будет поснимаю. Но сейчас все равно буду поснимать, показывать. Как бы поклевки такие, раскричалась. Поклевки такие еле-еле заметные. Тю. Ну, вот, как вы видели, на одну, на вторую, на третью поймаешь. То есть ничего изменилось, но изменился размер рыбки. Она вот у нас укрупнилась. Сама открывай, медведь пришел. Привет, медвежонок. Ну, ой-ой-ой-ой-ой. Что он на частине нашел? А сюда он такие, только маленькие. Окушки у тебя. Ну, ясненько. Я думал, чебаков найти, а там окушки только. Ну, молодец, зато погулял, как ты хотел. Конечно, замерз. Как цуцик. Ага. Кошки у нас нету, поэтому Леша пошел отдавать окушков тем, у кого есть котенок. Вот видите, как он клюет. Вот он еле-еле. А карась крупный. Вот такой вот карась. Поэтому вот он как-то еле-еле так аккуратненько, аккуратненько. О, вот он. Прям еле-еле вот цепляет. Но он ловится. Вот показала вам поклевочки. Ну, а здесь у нас вон. Ведрышко вообще уже скоро наполнено. Так что, как бы ни было, рыбалка у нас состоялась. Только закинула. Опа. Мимо. Вот сейчас того сняла, только закинула. Вот он опять идет. Ну-ка, давай. Опа, есть. О, сразу же прямо. Сразу же сходу. Опачки. Ой, иди сюда. Ё-моё, все обрызгал. Дикий карась. Ладно, буду вытираться. Опа. Вот эту вот, опять, видите, вот эту закинула. Вот это клюет. Ну-ка, ну-ка. Есть. Есть. Есть, есть, есть. Вот он. Во. Камера у меня на груди. Я ее еще не вытерла. Вот такой вот карасямба. Вот как-то так. Вот он, бананчик этот вот. Хорошие, хорошие карасики. Прям. И днем не скучно. Такого уж дикого прямо клёва сильно-то как бы нету, да? Но скучать-то они нам не дают. Угу. А чтоб на дикий клев попасть, тут сейчас, наверное, уже первый лед прошел. Мы на него припозднились. Поэтому тут первый лед как бы
Ловили, конечно, хорошо, ребята. Ну, а сегодня вот такая картина, что машин единицы, хоть и выходной. Сегодня суббота у нас, ребятки. Вчера была, кстати, пятница, 13. Пятница, 13 декабря была вчера. Вот так вот. Сегодня, соответственно, суббота, 14 декабря 2024 года. И вот он, Лёша пришел, создал кипиш. Ага, сразу же поклевочка. Поставила яркую мурмышку, попробовала. И, видите, заглатывает-то он не сильный. Поэтому еле-еле. А ведерко-то наполняется. Не могу его поймать. Вот так вот клюет. Или кто-то окунек, что ли, мелкий? Нет. Червяк клевал. Пробовала вот такую мормышку. Раз на ту мы сейчас поймали, тоже поставила поярче одну. Может, ему уже серебро не в фаворе. Но весь день сегодня у нас серебро отработало хорошо. Ребята, сейчас сидим, рассматриваем улов, наслаждаемся просто тишиной. Как все-таки не зря, что мы уехали с этой толпы. Ребята подъехали, все адекватные. Встали друг от друга там по 20 метров. По 25 даже. Тишина, покой, все счастливые. Ну, ходят друг друга в гости. Ну, красота. Ну вот за этим-то и едешь на рыбалку. Так едешь-то и отдохнуть. Вот ну, послушайте, какая тишина. Ну. И вот эти вот потрескивания. Бьется в... А как там? Бьется Горячая. в печурке огонь. Тишина. Смотрите, на улице классно. Ну тихо, все сидят. Рыбка поклевывает. Ну а то, что не клюет и клёва нету, смотрите, вот остров редкий, я вам говорю, да? То есть вот ход рыбы был, первый лед, ну все избурено. Вот палатка на палатке, палатка на палатке. Посмотрите, вот там дальше. Палатка на палатке стояла. Вот видите, сколько. Своих хватает. Все подошли, все, короче, подклевываться начали. О, опять у Лёши. Все, я играю вот так вот все. Короче, мы вот так вот опять тишину словили сейчас. И вот так вот мы ее с ними так и мучаемся. Или мы с ними, или они нас мучают, или мы их. Короче, непонятно. Но самое главное, что вот он опять. Минут 15 тишина, потом вот такие поклевки, потом опять ловишь кого-нибудь. Так что настоящую редко, когда клюет. О, вот это. Той поиграла. Ага, все. Видишь, Леш, той поиграла, смотри. Ай! Зацепил. Ой, активный какой. Вымутили. Вот так вот и рыбали. Ну, друзья, соскучились, как у нас... Ого, какой большой! Как Леша у нас тащит карасей. Ну давай, все переломаем тут, конечно. Как Леша... Пришли, начали свои порядки Леша, устраивать. не кричи, Леша. Развеселился. Ничего. Лешин коронный номер. Как он ловит карасей, Лешина. Икра с ними. Вот они. А я еще эту закинуть не успела. Мимо. Либо мелкий, либо хитрый. Мимо. Вот так вот рядом играешь удочкой. Это клюет. Да что такое? Может, мелкий? Давайте понаблюдаем. О, и вот это что-то поклевывает. А это топит до сих пор. Да что ты будешь делать? Аж самой уже интересно.
Наверное, окушок какой-то подошел. О, нифига себе окушок. Ой-ой-ой-ой. Вот тебе и окушок. О, вот такой вот карасик. Смотрите, сейчас пошли с черными этими. До этого были с розовыми, а это уже новый вид пошел карасика. Вот это вот. Ладно, буду вот эту вот перенасаживать ту удочку. Вот. Серебро опять в фаворе, как говорят. Вытащила вот сейчас на него карасика. Просто такая мормышка, сейчас покажу. Вот, вот она, серебряный полумесяц. Серебро работает нынче. То есть поклевки очень вялые. О, о, есть. Есть, есть, есть. Вот смотрите, ну нет, такого мы отпустим. Это нам не надо. Вот смотрите, поменялся размер рыбы. Карась пошел с черными плавниками. Смотрите, сейчас покажу для сравнения. Вот карась, да? Или вот здесь вот такой. То есть разница по виду? Есть. И у нас, вот смотрите, сейчас покажу, как... О, тут удочка клюет. И у нас, посмотрите, как меняется погода. Сейчас выйду на улицу. И вот вам это покажу. Видите, как подолбил. Поздно камеру включила. Вот такие поклевки идут сейчас. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ну, вот как мелочь. Так поддалбливает. Но я вот сейчас к мотылю стала опарыша подсаживать. Вот он опять, видите? Вот он. И не берет. Сейчас попробую с некоторых удочек. У меня где-то опарыш, где-то мотыль. Ну, надо пробовать. Вот он. Вот он опять на ваших глазах. То есть я показываю, вот такие вот идут нездоровые поклевки под вечер. Казалось бы, наоборот, под вечер должна активность. Ну, может, полнолуние, ветер, еще что-то. Я не знаю уже что, но, скорее всего, смена погоды. Ну, в принципе, довольны. Тут и так уже половили. О, аж кивок поднял. Ну, вот так вот мелочь часто. Опа. Ну да, мелочь, как я вам сказала. То есть так у нас клюет вот такой карасик. Вот он черный пошел. Но этого мы тоже брать не будем. У нас крупная рыбка есть. Вот это уже клюет. Ну-ка, а здесь... О, а здесь, ребятки, здесь уже интересный кадр. О, вот это наш экземплярчик. Вот это вот уже оно. Только ее опустила. Вот эту, на которую сейчас выдернули карася. Уже поклевочка. Вот сейчас на эту уже поймали. Которого наш экземпляр. Ну да. Сейчас по ходу Лешу будить будем. Если интереснее, вот такие карасики пойдут. О, вот это вот. Ну, в общем, скучно нам не будет, я так думаю. Ладно. Буду перенасаживать. Где-то убирать мотыля, где-то парика. Не буду тратить ваше время. То есть попробую немножко поменять наживки. Переставляю удочки. Потому что смена погоды, мы тоже должны что-то поменять. Ну, доклевать, что ли? Ну, это мелкий. Ладно, не будем тратить ваше время. Попозже включимся. Вот он, как нерешительно. Мелочь. Ну, хочется уже на камеру, интересно добить, кто это.
Вон, и тут тоже, видите? Тут никого. И тут никого. Ладно, не буду терять время. Ну, вот как оторваться? Смотрите, что творит. О, есть. Тоже вот такой некрупный пошел. Конечно же, будем отпускать таких. Вот поэтому сейчас буду менять мормышки. Что-нибудь делать буду другое. В общем, как-то так пока. Что я вам скажу. Вот они. Черные, но крупнее. Видите, с черна все. Ну, пошли. Нормальный размер. Где мелкий, там и крупный. То есть опариков садишь, и нам счастье идет. Ладно, пора свет включать. А вот еще одна клюет. Ну, то есть идет, вот он, поднимается. Ой. Ладно. Пора свет включать и дальше что-то делать. Ну, вот он опять клюет, я не могу оторваться. О, тяну, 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 тяну. Вот он. Опа. Мы в сметанке вот таких немножко возьмем. В сметанке сделаем. Вкуснячие будут карасики. Ну, клев огонь все равно. Я ожидала, будет хуже, конечно. А сейчас прям вообще интересно. До этого было хорошо, а сейчас еще лучше. Сейчас вам включу лампочка Луна наша. Кто не знает, познакомьтесь. Кто из моих подписчиков, они уже видели ее. Вот такая лампочка. Раз. Вот так вот. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Это убывающая Луна. Все, новолуние. Потом вот так вот. Раз. Вот так вот пошла Луна. Опа-опа-опа-опа. И это полнолуние. И именно сейчас оно на улице. Полная луна. Друзья мои, не все потеряно. Есть и крупные карасики опять. Вот они круглые пошли. Вот они. Серебро, как всегда, в фаворе. Он и это клюет. И так клюет. О! И тут крупный, но он сошел. Ладно. Опа. В общем, смысл понятен. Не все потеряно. Клев пошел огонь. И всякие клюют. И крупные, и круглые, и крупные, и черные. И, в общем, шикардос. Я думала, ну не знаю, может это затишье перед бурей, как говорится. Наоборот, клев перед бурей. Снегопад еще не начался. Ну, посмотрим. И что-то я +1-то не наблюдаю. Вроде погода, ну, показывала, что туча, да, но как бы все равно без изменений. Вроде бы погодка. Я бы не сказала, что там что-то, жесть какая-то. О, вот, пожалуйста. И мелкий, и крупный, видите, все вперемешку. И пошел прям отличный клев. Там кто, там не успели. Ой, я сейчас оторвусь по полной программе. Днем такой размеренный клев, не спеша так. А тут все, вот он, выход идет хороший. Рыбки. Так что будем ловить. Ну что, вот и результаты к 10 вечера. Вот и полная луна. Говорят, клёва нету. Размер только чуть изменился. Да. Выходишь на улицу, все очень освещенное, как будто под фонарем сидим. Полная луна. Ну, рыбка клюет. Мелкая пошла маленечко. Ну, пошла чуть-чуть поменьше, да, видите? То есть таких, ну, проскальзывают и такие. Откровенной мелочи, слава богу, нету. Ну, мы-то уже избалованы. Но вот такой клев, ребят, идет, можно сказать, ребят, без перебоя. Вот просто, ну, проскальзывают и покрупнее. Ну, о! То есть и фишка в чем? Клюет сейчас только на опарыша. То есть опарыш, и тогда не будет заколюбывать мелкие. Будут вот такие, вот прямо хорошие, круглые, жарешные чиновские сковородники. О! Ну, вот они все. То есть, как видите, и в полнолуние можно... Да, ну, можно всегда рыбку ловить. Главное подобрать ключик к ней. То, что мы всегда и говорим. Вот такие дела. Вот наша полная ведерко уже практически. Вот так и живем.
А сейчас будем ужинать вот такими сарделечками. Потому что неохота ничего нам варить, жарить рыбу, в общем. Охота половить еще карасей, пока он клюет. Вы не смотрите, что сейчас удочки молчат, они просто не закинуты. Мы взяли у рыбки небольшой тайм-аут. Друзья мои, поймала я вот сейчас вот такого маленького карасика. Смотрите, малыш какой. То есть идут, покушала, идут такие, покушали, идут такие невнятные вот поклевочки. Плывет дружок. Вот, поплыл он. И знаете, что мне сказал этот маленький карасик? Я вам расскажу. Он мне сказал: Яна Николаевна, ложись-ка ты, дорогая, спать. Рыбы ты уже поймала больше. И приедешь ты домой не только с рыбой, а еще и отдохнувшей. Конечно, устала, усталость приятная. Парни сидят у Егора по-своему, а я ложусь спать. Так что до утра. Ну а вот такие вот поклевочки идут. Вот они. Вот такая вот мелочь. То есть вышла вот такая мелочь у нас сейчас. И буду я, ребятки, ложиться почевать. Ну вот, друзья, доброе утро. Устами младенца глаголит истина. Как мне сказал вчера маленький карасик: ложись-ка, Яночка, спать. Леша просыпался. Вот такие вот ночью клевали карасики. Ну, у нас полнехонькая. Ой, ё-моё. Ну, короче, вы поняли. Полнехонький вот этот здоровый кан. Вот самые крупные, что ночью были. А так в основном вот такие. Их можно было ловить сколько угодно. Но нам уже это было неинтересно. Лешка еще ночью половил чуть-чуть, кайфанул, и я спала. Вот она, погодка наша. Плюс 2 градуса в машине сейчас посмотрели. Ветер сильный, да. Сейчас уже таких порывов нету. А с утра вообще тут началось, труба ходуном в палатке ходила. В общем, открытием сезона мы, ребятки, довольны. Что хотим сказать? Сейчас будем ездить на чины почаще. Вернее, Леша сейчас будет часто с нами ездить с вами на чины. Да. Так что подписывайтесь на канал. Рыбачим мы зимой только на нашем батюшке Чалушке любимом. Вот. Ну а поклевочек, кому-то повезет, кому-то не повезет. Вот с утра я показывала, ребята ставили вот здесь палатки, которые с утра приехали. И вот смотрите, они уехали в 10 вечера. Вот я ложилась спать, они уже собирались домой. Вот тут вот кто ставился. Им не повезло. 12 карасей. Это чины. Здесь, как говорится, знаете такое выражение: на чью палатку муха сядет. Ну вот приехали новые соседи, наши амичи. Мы им объяснили, что люди уехали, но они сказали: мы будем пробовать. Так что, может, повезет и им. В общем, все в движухе, собираемся домой. Почему не выкладывали видео? Быстренько сейчас скажу еще. Потому что рыбалки были хорошие. Многие писали, не могут смотреть, YouTube заблокирован. Ну и у меня что-то, знаете, пропало настроение. То есть неохота мне было что-то снимать, что-то там придумывать. Вот такие вот дела. Ну а так, постараемся вас радовать побольше новыми видосиками. Ну и как бы общалась с людьми, они добавляются, друзья, ко мне в контакт. А на Рутуб, Дзен мы даже не стали выкладывать видео. Ну, кто сможет смотреть на Ютубе, тот смотрит. А так можете добавляться к нам, друзья, в контакт. Ссылка в описании канала. Так что всем до новых встреч и хороших вам рыбалок, чтобы вы уезжали с вот таким настроением. Пока-пока!